Люди закреплены. Все по Oh, Уважаемые пассажиры, выход в город к автобусам, троллейбусам и маршрутным такси находится с правой стороны вокзала на улицу среди Пища, ну, По распоряжению головы нашей службы у нас создан штаб по приему людей, которые прибывают с Луганской и Донецкой области. Сегодня первый день, когда централизованно прибывает большая группа людей, это порядка 170 человек. Но, э, наш штаб организовал взаимодействие всех служб, определены э, санатории для размещения людей. Мы организовали здесь пункт приема, пункт, пункт так называемой фильтрации, для того, чтобы уже четко определить количество людей, количество семей, которые сюда приезжают, детей, колясочников и так дальше, чтобы у нас была полная информация по учету всего того населения, которое будет базироваться на территории Одесской области. Сегодня мы задействовали здесь порядка 20 человек нашего личного состава, потому что процесс погрузки и разгрузки, видите, очень сложный. Люди, которые ограничены в своих возможностях спокойно передвигаться, они требуют помощи наших сотрудников. Поэтому на данный момент идет процесс уже э, погрузки в автобусы. Для этих целей мы задействовали ряд специальных автобусов, потому что э, транспортировать людей, которые находятся в колясках, не так просто, и обычный автобус не подходит под эти цели. Но, э, и сегодня мы планируем к обеду уже доставить их в э, места назначения, где они уже будут спокойно э, находиться и, как говорится, пользоваться э, э, услугами гостеприимства Одессита. Ну, понятно, люди с дороги и утреннее время, допустим, покормить и сделать завтрак, это сейчас немножко рановато, но попить чай, печенье и так далее, учитывая, что много детей, я думаю, это нормальные вещи. Люди должны немножко согреться, сбодриться и чувствовать заботу. Да, совершенно верно, потому что на сегодняшний день э, специально оборудованных санаториев под э, детей инвалидов-колясочников у нас по статистике только э, в Одесской области один – это э, санаторий «Куяльник». Но э, руководство э, администрации и мы инициировали вопрос и подготовили два санатория, которые реально на, на данный момент будут соответствовать этим э, требованиям, и там люди должны комфортно отдыхать. Значит, да, оборудовали для того, чтобы люди могли спокойно существовать. Это оборудование определенного рода, пандусы для того, чтобы могли подниматься и в столовые, и в помещения, где они будут находиться. Соответственно, должны быть определенные проемы для того, чтобы коляски проходили и так далее. Поэтому всю эту работу приходилось в экстренном варианте очень оперативно оказывать помощь и оборудовать в санаториях. Сделали пандусы, сделали площадки. Соответственно, ну, так, такое понятие, как удобство в туалетах, то же самое, там должны быть определенного высота полов и так дальше, потому что понятно, что тут вот, э, ситуация не очень э, такого рода с, нормальная, потому что люди имеют ряд ограничений своих возможностей. Поэтому мы и шли навстречу, чтобы им как можно более комфортно можно было там находиться. Зам. начальника главного управления Одесской области по реагированию полковник Губай я хочу поприветствовать и поблагодарить гостеприимную Одессу, что приняли нас, так торжественно все организовали, доставка, подогнали автобусы. Тем более очень важно, что доступные для людей с нарушением опорно-двигательного аппарата. Нас приехало 150 человек. На самом деле собраться было очень просто, потому что сейчас начинается в Краматорске, второй Славянск. Это очень серьезные бомбежки каждый день, разрушают жилые дома, гаражи и конечно люди буквально в буквальном смысле выезжают каждый день сотнями. поэтому э, все эти люди очень с удовольствием отозвались на такое предложение на одессы. Это, наверное, самое важное. Что такое доставить людей с опорников? То есть МЧС – это оплаченные вагоны, это Королевская доставила, оплатила все автобусы. Нас встретили, нас погрузили. Вот как сейчас здесь мы видим, полная организованность. Все было очень четко, от всей души. Дай Бог вам здоровья за всю вашу помощь для самой незащищенной категории граждан. Спасибо, дорогая Одесса. Светлана Александровна, город Краматорск, Донбасский межрегиональный центр профессиональной реабилитации инвалидов Минсоцполитики и председатель Ассоциации инвалидов форум город Краматорск.